все перегорит, и каждый сгорит. Только навоз, который зарядит зритель его, растащит по себя. И до тех пор, пока YouTube не бдит, каждый из нас немножко паразит, использует звезд, как хочет тут и там. Поскольку все разрешено, поскольку все давно-давно, поскольку массам нравится оно, Петрович Перекур, пускай в разлив дерьмо.